Сейчас будем менять гофрированный шланг. Вот такой обычный резиновый. Все, свиста больше нет. Для этого нам понадобилось заменить вот это гофрированное говно на обычный резиновый. И вот я использовал самозажимной хомут в этом месте для более плотной фиксации. Здесь штуцер с клапан абсорбера. Шланг у меня нормально залез. Плюс вот эта вот обойма, скобка штатная, находящаяся на ресивере, она прижимает немножко, тем самым дает нормальное закрепление. Как-то так. Данная проблема имеет место быть на всех двигателях марки CVA, это Polo, Rapid определенных годов выпуска. Так что вот так. Вот сейчас даже если в нее подуть, можно услышать такой звук. Флейты ебаные. Даже находясь в салоне, мной был замечен звук такой, что-то похоже, типа электронного. Очень уж мерзкая тема была. Тем не менее, сейчас все отлично. Писка нет, все хорошо, тихо. Посторонних шумов никаких нет. Всему виной вот это вот дерьмо. Всем удачи.